сестры, в сегодняшний день разрешите мне вас всех приветствовать с праздником Рождества Христова, с наступившим Новым Годом, пожелать вам всем крепкого здоровья, укрепления веры, помощи Божьей в ваших судах. Сегодня мы празднуем праздник Рождества Христова. Когда-то этот праздник был от нас скрыт, украден, и сегодня мы радуемся тому, что мы имеем возможность в таком прекрасном зале прославить Христа, воспеть Ему рождественские песнопения, которые вы сегодня услышите. Христос рождается, славьте Его. Христос рождается, встречайте Его. Христос рождается, веселитесь. И мы в эти дни рождественские веселимся, прославляем Христа. И, конечно, хотелось бы пожелать, чтобы из наших уст чаще и чаще звучало имя Христова. Потому что Господь пришел на землю для того, чтобы дать нам Евангелие, для того, чтобы дать нам заповедь любви. Любите друг друга, говорит Господь. И только в свете Евангелия и учения Христова мы можем друг другу сказать, братья и сестры, мы можем породниться, стать христианами. Поэтому пусть следующий год будет для, для нас всех неким воцерковлением, чтобы мы приобрели опыт молитвы, приобрели опыт общения с Богом, укрепили свои веру и делали добрые дела. Потому что добрыми делами мы делаем в себе счастье. Господь нас, нам дает радость в жизни, счастье дает, когда мы делаем добрые дела, когда мы прославляем Бога. И вот сегодняшний день на этом концерте устами детей и коллективов, коров, церковных коров и не церковных мы сегодня прославим Бога, воплотившегося Христа, и пусть Господь всех нас благословит в этот святой день. С праздником!